अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين जब मैं सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के वाक़यात और रवायात बयान करता हूँ तो जिस सहाबी का वाक़या बयान होता है, когда я рассказываю события из жизни сподвижников Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам и переданное ими повествование, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф Обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад Аядахуллаху Та'аля бин Насир Азиз, их потомки проявляют радость и просят в своих письмах молиться за них, чтобы они и их потомки сохранили ту честь, которая была оказана их предками, давшими обет верности на благословенной руке искренне и самозабвенно любящего святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, обетованного Мессии и имама Махди, алейхиссалям. И тем самым они получили благословение непосредственно от него. Однако моему удивлению не было предела, когда я узнал, что некоторые люди обвиняют своих предков в том, что они поступили неправильно, оставляя своих родителей и уезжая к Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам. Недопонимание возникло в сердцах этих людей по причине их неправильного понимания обстоятельств жизни их предков и произошедших с ними событий. А сейчас, говорит Хузур, когда я начал рассказывать события из жизни этих уважаемых людей, целые семьи или отдельные члены семей сподвижников Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам обращаются ко мне со словами: рассказывая события из жизни такого-то человека, который был нашим предком, вы разрешили те затруднения, которые мы испытывали в связи с ним. Рассказы об этих событиях устраняет то недопонимание, которое существует у некоторых потомков этих уважаемых людей, и это становится причиной их приближения к общине.
उससे पहले भी खुलफा कहते रहे, खास तौर पर मसीह राबे रहमतुल्लाह ताला ने По этой причине, говорит Хузур, я рассказываю о событиях жизни сподвижников Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, и те халифы общины, которые были до меня, тоже рассказывали об этом. И особенно четвертый халиф Обетованного Мессии, рахимуллаху тааля, начал рассказывать целую цепочку событий из жизни сподвижников Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам. Но он не успел рассказать обо всех сподвижников, поэтому нам необходимо рассказывать последующим поколениям события и обстоятельства жизни сподвижников Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, и историю Ахмадията, чтобы и будущее поколение получили хорошее воспитание, и их связь с общиной укрепилась. Здесь, говорит Хузур, я хочу сказать, что некоторые члены семей этих сподвижников отдаляются от общины из-за неправильного отношения к ним членов общины или служителей общины. И затем ситуация доходит до того, что они начинают обвинять своих предков. Но эти люди, вместо того, чтобы огорчаться по поводу каких-то мелких вещей, должны молиться Всевышнему Аллаху о том, чтобы Он оставил их на наставлении, и они также должны молиться об исправлении тех людей, которые становятся причиной их отдаления от общины. Всегда помните о том, что наши предки приняли Ахмадият, проведя тщательное его изучение или получив наставление от самого Всевышнего Аллаха. Люди нынешнего поколения могут ошибаться, потому что они не имеют такую связь со Всевышним Аллахом, которую имели их предки, являющиеся уважаемыми людьми, и которые не могли ошибиться в своем выборе. Без всякой предвзятости и задней мысли молитесь о том, чтобы Всевышний Аллах всегда наставлял вас на прямой путь, и о том, чтобы никогда не произошло такого события, которое отдалило бы их или кого-либо из нас от истинной веры и благоволения Всевышнего Аллаха. Если эти люди внимательно проанализируют себя, то они поймут, что они отдалились от веры по причине какого-то недопонимания и собственной надменности. Поэтому тем потомкам сподвижников, которые по какой-то причине отдалились от веры или системы общины, пойдя на поводу каких-то своих ошибочных представлений, мыслей и высокомерия, следует всегда молиться о том, чтобы всегда оставаться на прямом пути. Помните о той милости, которую оказали вам ваши предки, самой большой из которых является то, что, приняв Хазрата Обетованного Мессию, алейхиссалам, они передали это благословение принятия Обетованного Мессии, алейхиссалам, нашему поколению. Дай Бог, чтобы потомки поколения сподвижников Обетованного Мессии, алейхиссалам, навсегда остались стойкими в вере и молились за своих предков, и в их сердцах не появилось никакого недопонимания и возражения. Сегодня, говорит Хузур, после этого небольшого предисловия я снова расскажу о событиях из жизни сподвижников Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам. Хазрат Мухаммад Фазиль, сын Нур Мухаммад Сахиба, повествует: однажды ночью после молитвы Иша я спросил у Маульви Султан Хамида: Маульви Сахиб, Мирза Сахиб претендует на то, что он стал Мессией Махди миром, и Всевышний Аллах не спаслал его в нашей стране.
И что же будет с нами, если, лишившись этой милости, мы не признаем Его? Разве мы не сможем выдержать тех незначительных трудностей, чтобы поехать к Нему и увидеть Его? Хузур поясняет, то есть, если мы, несмотря на то, что Всевышний Аллах не спаслал его в нашу страну, мы не признаем его только из-за того, что откажемся испытать некоторые трудности поездки к Нему. Поскольку Маульви Сахиб был мягким человеком с чистой душой, он сразу же сказал: мы должны поехать к Нему. Я взял с него твердое обещание поехать, и затем Маульви Сахиб ушел, а я лег спать. И во сне мне приснился очень красивый дом. Кажется, с 4 дверями, то есть красивый дом с 4 дверями, и он был расположен с севера на юг, к востоку от него на ровном месте, в количестве больше 100 человек по кругу, сидят почтенные люди в белых одеждах, и кажется, что эти люди снизошли с неба, и одним из этих людей являюсь я. Вдруг из восточной двери этого дома появился один святой человек с белой бородой и в белом тюрбане. И в моих глазах до сих пор пребывает тот свет, который исходил от него. Этот святой человек подошел к этой группе людей, сидящих по кругу, в середине которого стоял я. И этот человек, указывая на меня пальцем, сказал: «Всевышний Аллах простил все твои грехи». Моему сердцу внезапно было внушено, что это святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и мой язык стал произносить слова Дуруд Шариф, призывание благословений на святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И я проснулся. Я испытал такое неописуемое наслаждение от этого сна, что я не мог больше уснуть. Я встал и прочитал молитву Тахаджуд и подумал, что когда наступит утро, я расскажу свой сон Маульви Сахибу. Утром пришел Маульви Сахиб, и после намаза я рассказал ему свой сон. Выслушав меня, он сказал: «Ты очень счастливый человек». Хазрат шейх Асгар Али повествует: Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам рассказывал, что для успеха проповедования очень хорошо обращать внимание людей на то, что после совершения молитвы Иша перед сном нужно совершить омовение и прочитать дополнительную молитву 2 раката, во время которой обратиться к Аллаху с мольбой: «О Владыка наш, если эта община правдива, то яви нам ее истину». В 1900 году я поехал в Восточную Африку по своим служебным делам и взял с собой в качестве слуги одного своего давнего друга Нека Мухаммада, который жил в сарае Аламгир в области Гуджрат. Я ему рассказал о том способе проповедования, о котором рассказал Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам. Он применил этот способ поиска истины, и Всевышний Аллах явил ему сон, в котором он увидел, что находится в своем доме в сарае Аламгире вместе со своим покойным отцом, и он увидел, что комната, в которой они были, наполнилась ярким светом, нисходящим с неба. И неожиданно появился благочестивый и очень красивый человек. И отец Нек Мухаммада, обращаясь к своему сыну, сказал: «Это имам Махди». И они обнялись с Хузуром. После этого он проснулся и утром рассказал этот сон мне и попросил меня написать от его имени письмо Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам с его обетом верности. И я написал это письмо с его обетом верности. Сейчас, по милости Всевышнего Аллаха, вся его семья стала ахмадийской. Хазрат мастер Мауля Бахш, сын Умара Бахша Сахиба, рассказывает, что он был старшим учителем в школе в Сангохни в районе Патиале. Он пишет: в августе я получил отпуск, и у меня появилось сильное желание поехать к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам. В то время моему покойному сыну было 2 года, и на его теле появились нарывы, которые долго не проходили.
Но я, не беспокоясь о нем, отправился в Кадьян, взяв с собой Маулви Мухаммада Таки из Сарханда. Я пришел к Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам и дал ему обет верности. Когда я через месяц вернулся домой, я увидел своего ребенка полностью выздоровевшим. Моя жена сказала мне, что после того, как она перестала купать его, нарывы исчезли. Хазрат Кази Мухаммад Юсуф Сахиб рассказывает, примерно в 1898 году мне приснилось во сне, что я стою на вершине высокой горы по направлению к востоку. Обе мои руки вытянуты в сторону на уровне плеч. На моей правой руке лежит блестящий, словно хрусталь, шар солнца, а на левой руке шар луны, который поднялся в воздух на высоту 3 футов. Внизу я видел текущую с востока на юг реку. Между рекой и горой находилось зеленое поле. Позже ему было разъяснено, что гора означает уважение и высокое положение. Солнце — это святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, а полная луна — это Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам. Река означает небесные знания, которые будут благословлять мир от востока до запада. Поднятие луны на высоту 3 футов означает, что он примет Ахмадият через 3 года. Он увидел сон в 1898 году, а в 1901 году ему было дарована честь принять Ахмадият. Хазрат шейх Афзаль Сахиб, бывший инспектор полиции города Патиала, рассказывает, летом 1900 года вместе с доктором Хашматуллах Сахибом я поехал в Кадьян с целью дать обет верности Хазрату Обетованному Мессии алейхиссалам. И к молитве Магриб мы приехали в Кадьян. Оставив свой багаж в гостевом доме, я пришел в мечеть Мубарак. В мечети своего дома вошел Хазрат Мирза Сахиб. И поскольку было уже темно, он показался не очень толстым. Поскольку я вырос в городской атмосфере, шайтан внушил в мое сердце, что он стал толстым от того, что поглощал богатство людей. Наузубилля. Хузур поясняет, в его сердце появились такие мысли, наузубилля, потому что в темноте он не смог хорошо разглядеть Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Далее он рассказывает, сидя в мечети, я услышал женские голоса, раздающиеся из дома Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. И шайтан снова стал внушать мне сомнения. Откуда мы знаем, является ли он добрым человеком? Борясь со своим нафсом, темной стороной твоей души, все мое тело вспотело. Мой нафс внушал мне все новые и новые грязные мысли о Хазрате Обетованном Мессии со словами: «О Аллах, если этот человек является правдивым, то я не вернусь домой неуспешным». Но состояние моего сердца оставалось прежним. После намаза я пришел в гостевой дом и принял решение, что в таком состоянии нельзя давать обет верности. И я совсем не помню, читал ли я в тот день молитву Иша или нет. Если читал, но где я это сделал? И находясь в состоянии глубокой печали, я уснул. Во сне я увидел, что ночью в 2 или 3 часа какой-то человек взял меня за шею и поставил на кровать, и так сильно сдавил мое горло, что душа едва не покинула мое тело. Он сказал: «Ты знаешь, кто такой Мирза? Это тот человек, который никогда не говорил ложь. И он правдив в своем притязании. Будь осторожен, если ты подумал о нем что-то другое». После этого он бросил меня на кровать. Этот сон настолько испугал меня, что мои глаза от страха открылись, и из них потекли слезы, а мое горло сильно болело, как будто кто-то действительно сжимал его. Но все это было только во сне. Я спросил свое сердце, остались ли еще какие-то сомнения в правдивости Мирзы Сахиба, и мое сердце ответило мне: больше нет никаких сомнений. Утром, когда я увидел Мирзу Сахиба, он показался мне ангелом, ниспосланным с небес, и человеком, имеющим среднее телосложение. У меня появилось желание пожертвовать своей жизнью за каждое его движение. Из моих глаз невольно потекли слезы, когда появлялся Хузур мир алейхиссалам. Он был безмерно любим, искренне любящим его.
Я с большой радостью дал ему обет верности. Это Всевышний Аллах, спасая меня от сатаны, привел меня к дверям Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Если бы этого не произошло, я оставался бы порочным. Хазрат Каймуддин рассказывает: мне приснилось, что я совершаю намаз в мечети своей деревни. И люди говорят: о люди, пришла беда, которая уничтожит весь мир. Услышав это, я почувствовал, что эта беда поглотит всех нас. Она была подобной поленьям черного цвета, которые лежали на полях. Я сказал людям: она обязательно поглотит нас, поэтому вспомните о Боге. В это время два этих полена ухватили за указательный палец моей правой руки, и я подумал, что они не оставят меня. Я спросил этих змей: вы пришли от Бога? Они сказали: да. Я спросил: Мирза Сахиб правдив или нет? Они ответили: он правдивый. Если ты не примешь Мирзу Сахиба, то мы тебя проглотим, потому что он правдивый. Я трижды слышал эти слова, что Мирза Сахиб является правдивым. После этого я проснулся и утром спросил свою мать: когда будет пятница? Она ответила: послезавтра. В пятницу я приехал к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам и дал ему обет верности. Хазрат Алла Рака, сын Мия Амир Бахш Сахиба, рассказывает: я видел во сне Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Для того, чтобы этот сон стал явью, я вместе с покойным Маульви Ахмаддин Сахибом, жителем Наравала, приехал в Кадьян. Я не помню, какой это был месяц, но это было лето. После молитвы Фаджр Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам остался в мечети, а покойный Маульви Ахмаддин из Наравала читал свое стихотворение, в котором говорилось о благословенном притязании святого пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям и злодеяниях людей того времени. В нем также говорилось о том, что Хазрат Абу Бакр Сиддик, разъяллаху анху, взвалив на свои плечи святого пророка саллаллаху алейхи вассалям, вошел в пещере Сау. Услышав это, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: Маульви Сахиб, Хазрат Абу Бакр Сиддик, разъяллаху анху, не взваливал на плечи святого пророка саллаллаху алейхи вассалям. Они оба вошли в пещеру. После этого, когда было внесено исправление в стихотворение, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам разрешил размножить и распространить это стихотворение, и затем пошел домой. Хазрат Мухаммад Фазил Сахиб разъяллаху анху рассказывает: поскольку святой Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам произвел в моем сердце такие большие изменения, о которых невозможно рассказать, в моей душе было сильное желание дать ему обет верности. И я каждый вечер обращался к господину Хазрату, то есть будущему первому халифу обетованному Мессии, разъяллаху анху, с просьбой, чтобы он сказал Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, что я хочу дать ему обет верности. Но каждый раз Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам отвечал: завтра. हफ्ते के बाद मेरी तबीयत ने फैसला किया कि बैत तो ख्वाब में भी कर चुका हूँ. От этого, как говорится в одном стихотворении на фарси, когда приближается время встречи с любимым, разгорается огонь страсти. Мое желание дать обет верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам увеличивалось с каждым днем. Это продолжалось неделю, и моя натура решила: мысленно ты уже дал обет верности, и поэтому я ушел из Кадьяна без разрешения. Хузур поясняет, когда он в течение нескольких дней не мог дать обет верности, он мысленно дал обет верности, не получив разрешения Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, он вернулся домой. Далее он пишет: когда я приехал домой, мое беспокойство и волнение еще больше увеличились, и через месяц я снова отправился в Кадьян. И когда я вошел в клинику будущего первого халифа обетованного Мессии алейхиссалам, он, глядя на меня с улыбкой, сказал: так и происходит с человеком, который уходит, не получив разрешения имама времени. Тогда я понял, что уходить без разрешения имама времени было неправильно.
Потом я встретился с Хазратом обетованным Мессией, алейхиссалам, но не стал настаивать на том, чтобы он принял мой обет верности. Пыл моей страсти остыл, я успокоился. И, наконец, через 22 дня, в четверг после вечерней молитвы, Хузур обетованный Мессия, алейхиссалам, сам сказал мне: «Мухаммад Фазил, дай обет верности». Я дал ему обет верности. Это было в конце 1899 года или в начале 1900 года. Хазрат Мия Гулам Ахмад Сахиб Бафиндах повествует: «Сначала я был мусульманином ханафи, потом стал вахаби. Но это не принесло мне утешения, и в моем сердце появилось желание, чтобы Всевышний Аллах не спаслал имама Махди, и я вошел в его войско. Однажды во сне мне было явлено благословенное лицо Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам. После этого я поехал в Кадьян и увидел Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, точно таким, каким я видел его во сне, и я дал ему обет верности». Хазрат Хаким Абдур-Рахман повествует события принесения обета верности его отцом. Он рассказывает: «Мой отец рассказывал, что здесь жил Маульви Алауддин, который был имамом в расположенной поблизости мечети, и мой отец учился у него. Однажды, совершая омовение перед молитвой Иша, мой отец спросил у Маульви Сахиба: «Маульви Сахиб, сейчас с неба часто падают звезды, в чем причина этого?» Маульви Сахиб сказал: «Скоро придет имам Махди, и небеса радуются его прибытию». Мой отец рассказал, что спустя несколько дней он услышал о Хазрате обетованном Мессии, алейхиссалам, и, приехав в Кадьян, он дал ему обет верности. Вернувшись домой, он сказал Маульви Сахибу: «Я дал обет верности Хазрату обетованному Мессии имаму Махди, алейхиссалам. Что вы об этом думаете?» Он помолчал, но через некоторое время тихим голосом сказал: «Это правильно, но мы мирские люди». Вот так, с одной стороны, он Маульви, а с другой стороны мирской человек. Хазрат Мия Рахим Бахш Сахиб повествует: «В тот день, когда состоялась дискуссия между Хазратом обетованным Мессией, алейхиссалам, и Абдуль-Хаком Газнави, мой отец тоже присутствовал на ней. Мой отец рассказал, что в то время, когда Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, с рыданиями возносил мольбу Всевышнему Аллаху, Хазрат Маульви Нуруддин Сахиб, не выдержав этого, упал в обморок. Хузур поясняет: Хазрат Маульви Нуруддин упал в обморок, не выдержав вида рыданий и истового вознесения мольбы Хазратом обетованным Мессией, алейхиссалам. Далее он продолжает: «Мой отец рассказал, увидев такое истовое вознесение мольбы Всевышнему Аллаху Хазратом обетованным Мессией, алейхиссалам, мое сердце засвидетельствовало, что это не земной человек, а человек, принадлежащий небу. Когда мы приехали в Чавинду, мы рассказали людям о том, что мы видели людей, похожих на ангелов, и поэтому я и мой отец, мой дядя и вся наша семья принесла обет верности Хазрату обетованному Мессии, алейхиссалам». Хазрат Чодри Рахмат Хан повествует: «Мое принесение обета верности произошло следующим образом. Однажды во сне я увидел, что выхожу из дома, и на улице стоит Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, вместе с Чодри Мауля Бахш Бати, Чодри Гулам Хусейном, Маульви Рахим Бахшем, Маульви Шамсуддином, Маульви Альфиддином, Маульви Анаятулла Рахмат Хан Намджатом и другими. Они пришли с базара. Чодри Мауля Бахш, обратившись ко мне, сказал: «Теперь, когда здесь находится сам Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, дай ему обет верности». Сначала мы пришли к колодцу Чодри Маульви Бахши, потом к нашему колодцу. Там Хазрат обетованный Мессия, алейхиссалам, возглавил молитву, и после завершения молитвы я проснулся. Благословенное лицо Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, оставило на моем сердце такой глубокий яркий след, что я никогда не смогу забыть его. Утром я пришел домой, взял деньги, отправился в Кадьян и дал обет верности Хазрату обетованному Мессии, алейхиссалам, и остался там на 3 дня. Таким образом, во многих событиях, говорит Хузур, мы видим, что Всевышний Аллах словно заставляет людей принести обет верности. Хазрат Маульви Мухаммад Абдулла Сахиб повествует: в 1892 или 1893 году я прочитал книгу Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, Барахин Ахмадия, и она оказала очень большое влияние на меня. Затем я сравнил писание Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, с книгой Маульви Мухаммада Хусейна Батальви, и мне показалось, что аргументы, приведенные Маульви Мухаммадом Хусейном, были слабыми, и они не оказали на меня никакого влияния, а аргументы Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, показались мне очень убедительными и наполненными духовностью. Моя любовь к нему возрастала день за днем, но я продолжал поиски истины. Я начал видеть сны, и в 1897 году я увидел во сне,
что Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам стоит рядом со мной. Мое лицо обращено в сторону востока, а благословенное лицо Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам обращено ко мне. Будущий второй халиф обетованного Мессии, разъяллаху анху, которому в то время, по-моему, было 8 или 9 лет, стоит по правую руку от Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, и Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, обращаясь к нему, говорит: первый Ахмад был пророком, не повинующимся никому. А знаешь ли ты, кто является нынешним Ахмадом? И он сказал: да, это вы. Потом Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам объяснил, что этот нынешний Ахмад появился благодаря полному повиновению первому Ахмаду. После этого я отправил письмо с обетом верности и через некоторое время поехал в Кадиан и дал обет верности непосредственно на руке Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Хазрат Низамуддин Сахиб повествует: Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам получал приветствие с пожеланием мира от святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, от людей из самых различных уголков земли. Хузур поясняет, они делали это в соответствии с хадисом, в котором святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: когда вы увидите моего Мессию, передайте ему мой салам, пожелание мира. Я размышлял об этом и прочитал стихотворение на фарси. Святые люди воспаряют не сами по себе, их заставляют воспарить их ученики. Хузур объясняет, то есть это является не их достоинством, а достоинством тех людей, которые собираются вокруг него. Далее рассказчик повествует: затем, рыдая, я молился в мечети Акса: достану я жертвы ради Всевышнего Аллаха, который открыл мне сокровищницу невидимого, в которой было столько сокровищ, что для их перечисления понадобится несколько листов бумаги. После этого я принес обет верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, и моя душа обрела успокоение. Хузур разъясняет, когда он с рыданиями взывал к Всевышнему Аллаху, он и раскрыл его душу. Далее он пишет: когда я дал обет верности, все мои плохие мысли и сатанические колебания удалились. Хазрат Саид Вилаят Шах Сахиб повествует: в 1997 году я учился в 5 классе американской миссионерской школы в Сиалкоте и жил в общежитии. А потом, по рекомендации своего учителя английского языка, я был назначен тьютором 2 братьев богача Ага Мухаммада Бакара, Кызылбаша. И мне была предоставлена комната на 2-м этаже дома. Я слышал о притязаниях Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, но поскольку они не соответствовали нашим старым традиционным представлениям о вере, поэтому я не обратил на них внимания и не стал заниматься их изучением. Кроме этого, люди настолько неправильно представляли учение Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, что в моем сердце появилась ненависть к нему. Через несколько дней в город пришла эпидемия чумы, и многие люди стали умирать. Однажды я увидел несколько похоронных в процессе мусульман и индусов, проходящих через базар. Родственники умерших сильно рыдали. Увидев эту страшную картину, я подумал о том, что я тоже стану жертвой этой болезни. И если я, не дай Бог, умру, и такой никчемный человек, как я, предстанет перед Богом, то какие добрые деяния он сможет представить ему? Ведь я даже разучился читать священный Коран, чтению которого я научился в детстве. Хузур поясняет, то есть какие у него могут быть добрые деяния, если он даже разучился читать священный Коран, который никогда не читал с того времени, как он обучился его чтению в детстве. Далее рассказчик пишет: это правда, что я занимаю первое место в классе по английскому языку и по математике, но в судный день не будет спрошено о том, какие оценки ты получал по английскому языку, математике и другим предметам. Думая об этом, мне стало настолько стыдно, что в своем сердце я принял твердое решение, что я снова научусь чьей-нибудь помощью читать священный Коран. Я несколько раз пробовал читать священный Коран, но не был уверен в том, правильно ли я читаю или нет.
После этого я подумал, что буду учиться у какого-нибудь муллы в мечети. Но вместе с этим у меня были опасения, что он может сказать: ты уже стал взрослым, но до сих пор не умеешь читать священный Коран. Потом я придумал другой способ обучения чтения священного Корана. Я подумал, что если где так будут читать священный Коран и давать уроки по нему, я буду сидеть там и внимательно слушать. И таким образом научусь чтению и переводу священного Корана. Я начал повсюду узнавать, где даются уроки по Корану, и узнал, что кроме Ахмадийской мечети больше нигде не даются уроки по священному Корану. Я сказал своему сердцу, что я буду слушать только священный Коран, но не буду обращать никакого внимания на их верования и учения. Когда я собрался ехать туда, Ага Сахиб остановил меня и сказал: если ты поедешь туда, ты обязательно станешь мирзаи. Я стал убеждать его в том, что я еду туда не для того, чтобы стать мирзаи, а для того, чтобы послушать священный Коран. Но он не согласился со мной. На следующий день, когда у меня появилась возможность, я приехал в Ахмадийскую мечеть. В это время уроки Корана там давал покойный Хазрат Мир Хамид Шах. И я, не пропуская ни одного урока, ежедневно посещал эти уроки и внимал глубоким знаниям и истине. Когда из Кадиана приехал Хазрат Маульви Абдуль-Карим и стал давать уроки священного Корана, тогда наши учителя не Ахмади по причине большого уважения к нему тоже посещали его уроки. И хотя они не проповедовали мне, но во время уроков священного Корана все мои сомнения исчезли, и мне стало ясно, что все обвинения, выдвигаемые против Ахмадийской общины, являются бездоказательностями, и в них никакой правдивости. И я, наконец, отправил письмо с обетом верности святому Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам. Спустя несколько дней я получил ответ о принятии моего обета верности и счастливо вошел в лоно Ахмадията. Я хочу сказать, что Всевышний Аллах даровал мне благо родиться в благородной семье и даровал мне возможность обучиться такой благородной профессии, как врач. Он принял многие мои молитвы и удовлетворил все мои желания, даровал мне средства существования, даровал мне детей. Но самым большим из благ, дарованных им мне, было признание посланника последних времен, Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, благодаря которому я обрел честь стать мусульманином Ахмади. Таким образом, слова Ага Сахиба оказались правдой, и я благодарю Всевышнего Аллаха за то, что я встал на прямой путь. Это были только несколько событий из жизни сподвижников Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, о которых я вам рассказал, говорит Хузур. А теперь я хочу рассказать о том, что чем больше успехи общины, тем больше становится активность завистников и тех, кто желает внести смуту. И они стараются нанести ущерб общине самыми различными методами. Иногда они нападают на общину скрытно. Они совершают свои нападки открыто, а иногда, делая вид, что они являются друзьями общины, они совершают нападки на общину. Поэтому всем мусульманам Ахмади надо много молиться о том, чтобы уберечь себя от всякого зла врага следующими молитвами. Аллахумма инна наджалука фи нухурихим ва наузубика мин шурурихим. Рабби кулли шайн хадимука, Робби фахфазни, вансурни вархамни. Раббана афри алейна сабрам ва саббит агдамана, фансурна лал каумил кафирин. А также другие молитвы и Дуруд Шариф. Как я уже сказал, говорит Хузур, нам необходимо читать очень много, чтобы мы были защищены от всякого зла врага. Недавно некто, желающий внести смуту, загрузил на Фейсбуке страницу, на одной стороне которой изображен Баба Нанак Сахиб, а на другой стороне фотография обетованного Мессии алейхиссалам. И он написал очень грязные слова в отношении Баба Нанака, и он написал их даже на его портрете и перечеркнул его. А на другой половине он написал хвалебные слова об обетованном Мессии алейхиссалам, говоря, что он поистине святой, а второй таковым не является. Истинное намерение этого человека было очень плохим, и его целью было устроить смуту. У него не было цели восхвалять и показывать то истинное положение, которое занимает Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам. Напротив, его целью было возбудить чувство сикхов. И еще хуже сделала одна местная газета, которая опубликовала эти провокационные материалы, в результате чего в Кадиане и прилегающих к нему областях возникло напряжение. Но по милости Всевышнего Аллаха лидеры сикхов, следуя мудрости и справедливости, охладили чувства разгоряченных людей,
сказав, что мусульмане Ахмади не могут делать таких плохих поступков. Это сделал какой-то смутьян и человек с черной душой, который хотел нас поссорить. Я, говорит Хузур, тоже получил несколько писем от лидеров сикхов Кадиана, в которых они писали: мы уверены в том, что это сделал какой-то злонамеренный человек с целью очернить Ахмадийскую общину, но Ахмадийская община никогда не может совершать такого порочного поступка. Словом, их организации и нашей община потребовали от властей провести тщательное расследование этого скверного поступка и решили строго наказать виновных. Позиция Ахмадийской общины состоит в том, чтобы никогда не оскорблять ничьих чувств, и мы действуем согласно учению священного Корана, которое гласит: не называйте плохими словами даже идолов-многобожников. Кроме того, в ахмадийской литературе Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам очень ясно выразил слова уважения и почтения к Баба Нанак Сахибу. И все это можно найти в ахмадийской литературе. И ни один мусульманин Ахмади не может даже думать о том, чтобы использовать в его адрес такие грязные слова. Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал о Гуру Баба Нанаке: в то время, когда в Пенджабе духовность совсем исчезла, Всевышний Аллах даровал Баба Нанаку Сахибу истину и потребность в истине. Это доказывает то, что он был среди тех благочестивых людей, которые всей своей сущностью тянутся к единой Божьей сущности. И обязанностью каждого верующего и богобоязненного человека является проявлять уважение и почтение к Баба Нанак Сахибу и считать его членом общины святых людей. Затем он сказал: мы признаем, что Баба Сахиб помог нам распространить тот свет истины, ради которого мы осуществляем свое служение. И если мы не будем благодарить его, мы станем неблагодарными. Поэтому, говорит Хузур, Обетованный Мессия алейхиссалам считал свою деятельность и деятельность Баба Нанака одинаковой. И проклят тот, кто использует грязные слова в отношении Баба Нанака. Затем Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам говорит: справедливость требует от нас признать, что Баба Нанак Сахиб находился в числе тех избранных Богом людей, которые ведут людей к свету. Затем он говорит: я согласен с сикхами в том, что Баба Нанак Сахиб на самом деле входит в число избранных Богом людей. Он также говорит, и это объявление от имени общины уже опубликовано: Баба Нанак Сахиб действительно входит в число избранных Богом людей, и он был в числе тех людей, на которых ниспосылаются божественные благословения и которые очищаются десницей Всевышнего Аллаха. Я считаю подлыми и низкими тех людей, которые называют таких благословенных людей оскорбительными и порочными словами. Раджарам Чанджарджи Махарадж и Кришнаджи Махарадж — все они были святыми людьми, посланными Всевышним Аллахом. Тот, кто опубликовал это постыдное оскорбительное обвинение в адрес Баба Нанака, сделал это с целью вызвать смуту и волнение. Ахмадийская община Кадиана опубликовала резкую критику этого порочного объявления, и это является нашим истинным отношением к Баба Нанаку. И как видно из речения Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, в наших глазах Баба Нанак занимает высокое положение, и мы проявляем по отношению к нему большое уважение и почтение. Да охранит Всевышний Аллах мусульман Ахмади в Кадиане и его окрестностях от всех смут и всяческого зла, и сделает так, чтобы враг не смог достичь успеха в своих злых замыслах. Сейчас, говорит Хузур, я расскажу о нескольких умерших и возглавлю заупокойную молитву по ним после джума намаза.
Имя первого покойного господин Абдур-Разак Бат, который скончался 6 октября 2012 года в возрасте 65 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он был миссионером общины и мусси. Его погребальная молитва была прочитана рядом с офисом Садр Анджуман Ахмадия. Он умер от того, что принял неправильное лекарство, которое плохо подействовало на его сердце, и это привело его к смерти. Хотя у него, по милости Всевышнего Аллаха, было хорошее здоровье. Его отца звали Гулам Мухаммад Кашмири, и они были родом из Гуджарата. Его отец с самого детства был стоек в совершении молитвы, поэтому в районе его звали Маульви. В 1930 году он принес обет верности Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, и его жена ушла от него. И ее подруга спросила ее, разве он перестал совершать молитву после того, как он стал мусульманином Ахмади? Она, то есть мать покойного Разак Бата, сказала, нет, напротив, он стал молиться еще больше, чем раньше. Ее подруга сказала, тогда как он мог стать кафиром? После этого его мать, поскольку она была доброй по своей натуре женщиной, вернулась к своему мужу. Господин Абдур-Разак Бат начальное образование получил в городе Аламгар в области Гуджарат. Потом в 1971 году он закончил Ахмадийский университет в Рабве и служил в Пакистане в качестве миссионера в различных местах. В 1975 году он впервые был направлен для служения в качестве миссионера за границу в Гану, где он тоже служил на различных должностях. Затем 1979 по 1989 годы ему была оказана честь служить на различных должностях в качестве миссионера в различных местах. В 1975 году он впервые был направлен в Гану за границу, где он тоже служил на различных должностях. Затем с 1979 по 1989 годы ему была оказана честь служить на должности директора Ахмадийского миссионерского колледжа в Гане. В 1989 году он вернулся в Пакистан и там снова работал в различных местах в качестве миссионера. Затем он работал в отделе по воспитанию новообращенных мусульман Ахмади и был членом комитета по исправлению и улучшению духовного состояния. Он работал очень успешно, его метод объяснения был очень красивым. Брат его жены, господин Мубарак Тахир, секретарь комитета Нусрат Джахан, пишет, когда пришло предложение о женитьбе Абдур-Разака Бата на моей сестре, Амату Нур Тахир, мой отец Хазрат Мауляна Мунавар Сахиб посоветовался с секретарем Хадикату Мубаширин, шейхом Мубараком Ахмадом, и попросил его рассказать ему о том, как он работал на порученных ему должностях. Шейх Сахиб ответил, что он работал хорошо, и его отчеты вызывают удовлетворение. После этого мой отец принял решение дать согласие на этот брак. Так как я тоже работал в Гане, говорит Хузур, я видел, с какой самоотдачей он работал. Он работал без всякого принуждения. Миссионеров, работающих так самоотверженно, очень мало. Он очень дружно жил со своей женой и своими детьми. Каждую пятницу он приглашал к себе всех своих дочерей, и они все слушали вместе мою пятничную проповедь по спутниковому каналу МТИ. Он проявлял большую заботу о своей матери и говорил, что все свои успехи им получены благодаря его матери. Он всегда наставлял своих детей совершать молитвы и обращаться с мольбами к Аллаху. Он проявлял большую любовь и радость по отношению к тем детям, которые больше молились. У него было 5 дочерей. Когда к нему приходило предложение о женитьбе на какой-либо из его дочерей, и кто-то спрашивал его, кто эти люди, которые сделали вам предложение, он всегда отвечал, этот молодой человек совершает все молитвы и совершает пожертвования. Хузур говорит, что в этом содержится большой урок для тех людей, которые обращают больше внимания на мирские вещи. И он добавлял, если у моей дочери хорошая судьба, то она наполнит дом. А если судьба у моей дочери плохая, то есть много таких девушек, которые делают полный дом пустым. Он сильно любил Ахмадийский халифат. Его сын по какой-то причине был наказан общиной, и до тех пор, пока он не получил прощения, он не общался с ним и говорил, как я могу разговаривать с тем, на кого рассердился халиф времени?
В 2009 году Абдур-Разак Бадсахиб приехал в Англию. В это время его сын был еще наказан. И он ни одним словом не обмолвился о прощении его сына. Он только сказал: молитесь, пожалуйста, о том, чтобы Всевышний Аллах уразумил его. Он был тесно связан с системой общины и Ахмадийским халифатом и наставлял на это своих детей. Как я уже сказал, говорит Хузур, он регулярно слушал все пятничные проповеди халифа времени. Если какой-то ребенок в это время шумел, он сердился на него. Когда он заболевал, он никогда не брал больничного, а если кто-то говорил ему: отдохни дома, он отвечал: я пойду в офис и там выздоровлю. А если его дети говорили: у нас каникулы, отвези нас куда-то отдохнуть, он отвечал: вся моя жизнь посвящена общине. Хузур говорит, и эти слова были не просто словами, но он каждую свою минуту посвящал служению общине, и он доказал это своими делами. Как я уже сказал, говорит Хузур, я работал вместе с ним в Африке, и обстоятельства того времени были несравненно труднее, чем в настоящее время, но он проводил свои дни, работая с радостью. Он часто болел малярией и часто был госпитализирован, но как только выздоравливал, он сразу выходил на работу. Поскольку он сильно любил людей, многие дружили с ними. Когда я приехал в Гану, он уже работал там миссионером, и он рассказал мне о многих местных традициях, и таким образом он наставлял меня, говорит Хузур. बहुत कुछ वहाँ के हालात के बारे में और बहुत सारी चीज़ों के बारे में मुझे बताया, समझाया। इस तरह काफ़ी रहनुमाई करते रहे मेरी भी। अल्लाह ताला इनसे प्यार और मोहब्बत का सलूक फरमाए, इन पर रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाए। Пусть Всевышний Аллах обратится к нему с любовью и прощением и ниспошлет ему своей милости и благословений, и дарует ему место среди любимых им, и дарует терпение, мужество и силы его жене и детям. Одна из его дочерей является женой миссионера, работающего в Сьерра-Леоне, поэтому она не смогла участвовать в его похоронах. Пусть Всевышний Аллах дарует им всем терпение, силы и мужество. Имя второй покойной — доктор Фахмида Мунир Сахиба. Она скончалась 8 октября 2012 года в Канаде в возрасте 75 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. В 1964 году она закончила медицинский колледж Фатима Джаннах в Лахоре и получила степень бакалавра медицины. После прохождения практики у нее было много возможностей для получения более высокой степени, но так как в отделении гинекологии в госпитале Фазли Умар Раббе была нужна женщина-врач, она поехала туда. И в 1965 году она начала работать в госпитале Фазли Умар. Она прослужила там долгое время. Если рассказать о ее большом служении, то для этого потребуется время целой проповеди, даже больше. Когда она проходила практику в 1964 году в больнице Эйчесон, она подала заявку на работу в Англии. Она получила предложение на работу и уже купила билет и была готова поехать туда. Но на следующий день к ним пришла газета «Аль-Фазль», и в ней она прочитала объявление о том, что в госпитале Фазли Умар требуется врач-женщина-гинеколог. И вместе с этим объявлением было опубликовано сообщение второго халифа обетованного Мессии о том, что если не найдется женщина-врач-гинеколог среди мусульман Ахмади, то примите на эту должность христианскую женщину-врача. Прочитав это объявление, несмотря на то, что финансовое состояние их семьи было не очень хорошим, в их семье было 10 братьев и сестер. Ее отец был офицером, но их семья все равно испытывала финансовые затруднения, и ее отец для ее учебы занял у кого-то деньги. Но несмотря на все это, она отменила свою поездку в Англию и сразу начала готовиться к переезду из Лахора в Рабву. Она взяла разрешение у главврача больницы, где она проходила стажировку. Он спросил у нее: «Почему ты уезжаешь туда и какой будет твоя зарплата?» Доктор Фахмида Мунир ответила, что, возможно, она будет получать 230 рупий в месяц. Главврач сказал: «Я буду платить тебе 550 рупий в месяц, не уезжая из Лахора. Твое будущее тоже связано с этой стажировкой».
Но она не приняла его предложение и сказала: я еду туда не ради денег, и у меня уже есть приглашение для работы в Англии, и даже есть билет. Но несмотря на все это, я уезжаю в Равву. Главврач сказал: ты великая женщина, ради своей общины ты рискуешь своим будущим. И он дал ей самую лучшую рекомендацию. Таким образом, в 1965 году она приехала в Равву, и до 1984 года она имела честь служить в госпитале Фазли Умар врачом-гинекологом. В то время в Равве и даже в прилегающих к ней районах не было ни одного гинеколога, и она одна осуществляла служение на этой очень большой территории. Если к ней приходила больная в 2-3 часа ночи, зимой или летом, она сразу вставала с постели, чтобы осмотреть больную. О ней также рассказывают, что в день своей свадьбы, когда она сидела среди гостей, раздался звонок из госпиталя и сообщили о том, что одна из женщин находится в очень тяжелом состоянии. И доктор Фахмида Мунир прямо в своем свадебном наряде поехала в госпиталь, и гости справили свадьбу без нее. Вот таким высоким был дух ее служения, и она выполнила свой обет посвящения себя служению. Пусть Всевышний Аллах даст возможность всем посвятившим свою жизнь служению общине последовать ее примеру. Она всегда помогала бедным людям и лечила их бесплатно. В этом районе люди имеют привычку преувеличивать свои трудности и жаловаться на плохое финансовое положение, но она никогда ни одному человеку не сказала: ты говоришь ложь, я проверю твое финансовое положение. Она верила всем, что бы они ни говорили. Она не только осматривала бесплатно бедных людей, но и давала им лекарства. Ее муж рассказал, что часто бывало так, что она всю ночь проводила в больнице, и утром, когда муж уходил на работу, она возвращалась из больницы. Однажды третий халиф обетованного Мессии, рахималлаху тааля, на собрании Совета общины привел ее в качестве примера, сказав: тот, кто хочет правильно работать в чадре, пусть учится этому доктора Фахмиды. Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии, рахималлаху тааля, сказал о ней, что она является женщиной, совершающей большие пожертвования, и очень малому количеству людей даруется такая честь. Когда в 1964 году она начала работать в больнице, она пришла на встречу со вторым халифом обетованного Мессии, разъяллаху анху. Там в то время находилась Хазрат Чотьяпа Умми Матин. И она сказала ему: в госпиталь Фазли Умар пришла женщина-врач-гинеколог. Он сразу сказал: «Алхамдулиллах», и вознес за нее продолжительную молитву. Однажды на встрече с третьим халифом обетованного Мессии, рахималлаху тааля, она сказала, что хочет совершить иттикаф, уединенное пребывание в мечети в месяц Рамадан. Он сказал: ты заботишься о моих бедных, а я буду молиться за тебя, и это будет твоим иттикафом. Она была тесно связана с Ахмадийским халифатом и была очень мужественной женщиной. Хазрату четвертому халифу обетованного Мессии, рахималлаху тааля, очень нравились ее стихи. Она была не только врачом, но и очень хорошим поэтом. Ее стихи очень простые и в то же время очень глубокие и проникновенные, трогали душу. Уже издано 7 сборников ее стихотворений. Когда четвертый халиф обетованного Мессии, рахималлаху тааля, переселился сюда, в Англию, она посвятила ему одну свою поэму. В этой поэме есть следующие строки, выражающие любовь к нему. Уже давно висит замок на доме, передайте ему, чтобы он возвращался домой. Четвертый халиф обетованного Мессии, алейхиссалам, четвертый халиф обетованного Мессии, рахималлаху тааля, похвалил эту поэму и сказал, что ему очень понравился метод доктора Фахмиды выражать свои чувства, подобно тому, как это делают пожилые люди. Она всегда назидала своих детей, сестер и братьев и говорила: если вы хотите обрести уважение в этом мире, свяжите себя крепкими узами с Ахмадийским халифатом и забудьте о себе на этом пути. Доктор Нусрат Джахан Сахиба, который сейчас работает в госпитале Фазли Умар, заведующий отделением гинекологии, рассказывала, что доктор Фахмида была очень терпеливым доктором с прекрасной нравственностью.
В то время, когда она работала в госпитале, обстоятельства были очень трудными, многого не хватало, но она работала с большим желанием и очень самоотверженно, и она была прекрасным специалистом. Она относилась к больным с большой любовью, и все ее пациенты помнят ее. В настоящее время в госпитале Фазли Умар работает доктор Нусрат Джахан. Она тоже работает на ниве своего посвящения с высоким духом служения. Пусть Всевышний Аллах благословит ее и дарует ей здоровье и восполнит нехватку врачей в госпитале Фазли Умар. И пусть Всевышний Аллах вложит в их руки исцеление и дарует им силы и мужество. Доктор Нусрат Джахан тоже нуждается в наших мольбах. Однажды состоялся поэтический конкурс, в котором приняла участие доктор Фахмида Мунир. Поэтам, участникам этого конкурса, дали одну строчку и предложили написать поэму на эту тему. В конце поэмы каждый участник конкурса должен был написать свое имя и адрес. И поскольку она была очень искренней женщиной, она написала: служению народу, чтение, сочинение стихов, ведение домашнего хозяйства, мольба с просьбой о счастливом окончании жизни. И это были не просто слова, как я уже сказал, говорит Хузур, она совершала свое служение без какого-то ни было принуждения. И в этих словах она изложила суть своей жизни. Безусловно, она была женщиной, служащей народу, выполняющей свои домашние обязанности, и она никому не причинила вреда и принесла большую пользу людям. Я думаю, говорит Хузур, что конец ее жизни тоже был счастливым, потому что, согласно хадису, когда люди восхваляют какого-то человека, то для него предписан рай. Она была одной из этих людей. Да возвысит Всевышний Аллах степенями в раю покойную и даст возможность ее детям воспринять и продолжить все ее добрые деяния. И пусть Он даст ее мужу терпение, силы и мужество. जुमे के बाद वो नासरा बिन मुकरमा नासरा बिन शरीफ साहिबा एहलिया मुकरम डॉक्टर अकील बिन अब्दुल कादिर साहब शहीद. Имя третьей покойной госпожа Насира. Она была дочерью господина Зарифа и женой господина доктора Акиля бин Абдуль-Кадыра, мученика из Хайдарабада. Она жила в Норвегии. 23 сентября 2012 года она скончалась. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Ее мать, госпожа Фатима Джамиля, была двоюродной сестрой Хазрата Саиды Бегам, супруги Хазрата второго халифа обетованного Мессии. Ее отцу, господину Мухаммаду Зарифу, ныне покойному, Всевышний Аллах дал возможность принять Ахмадият в возрасте 13 лет. По этой причине ему, несмотря на такой юный возраст, пришлось претерпеть много мучений и трудностей. В 1949 году состоялась свадьба госпожи Насыры с господином доктором Акилем бин Абдуль-Кадыром, который был сыном Хазрата профессора Абдуль-Кадыра, сподвижника Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, и старшим братом Хазрата Саиды Сарах, супруги Хазрата второго халифа обетованного Мессии алейхиссалам. Назира Сахиба была очень гостеприимной женщиной, и она с открытой душой принимала всех гостей и родственников, которые приезжали к ее мужу, доктору Акилю Абдуль-Кадыру. Она была женщиной, совершающей все молитвы, намаз тахаджуд, очень вежливой и с чистой душой, сострадательной к бедным и образованной. Вся эта семья, машаллах, была образованной. Она всегда старалась помогать бедным так, чтобы им не приходилось просить о помощи. У нее было большое и сильное желание учиться всему. Она успешно сдала экзамен по специальности литература. Она приложила старания к тому, чтобы ее дети получили хорошее образование. В 1985 году, после мученической смерти ее мужа, для нее сложились такие обстоятельства, что в 1987 году ей пришлось переселиться в Норвегию. И хотя ей было 60 лет, у нее была гипертония, она старалась выучить норвежский язык. Она очень сильно любила общину и ахмадийский халифат. Она всегда читала изречения Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам и другие книги общины. Она всегда вовремя платила обязательные взносы. У нее остались 2 сына, они оба врачи и 1 дочь. Пусть Всевышний Аллах даст возможность ее детям продолжать ее добрую. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر